Мне нравятся утренние стихи. Взглянув в окошко, я подумал, мне нравится, когда природа уныло дремлет среди неприбранных пространств сутулых, полуопрокинутых небрежно стульев и прираскрытого комода, закрыв театр от утомившихся актеров или жадно бросившихся в дальние гастроли. Они летят сейчас над океанским вздыбленным простором, над городами сонными, припоминая молча свои реплики и роли. Оставшиеся ищут лежбище на зиму или порхают в лабиринте неуютном из ветвей, и снега ждут глаза свои разинув, когда все станет видно, неприкрыто, на белом снеге, беззащитно, без затей. Мне нравится и зимняя пустыня, когда задумчивой толпою дерева мечтательно стоят под небом синим и сочиняют мысленно затейливую пьесу «Снова лето», когда опять листва, цветы, порхающие персонажи и зеленая трава. I like it. Looking through the window, I thought, I like to see the nature dozing sadly among untidy slouchy spaces, chairs widely scattered and overturned, a chest of drawers half open, and having closed the theater for the exhausted actors who rushed away with greed on distance concert trips. They're floating now above the rampant void of ocean, above the sleepy towns, recollecting silently their roads and lines. Those that are left are searching for a breeding nest for winter, or flitting in the unhomely maze of branches, with their eyes wide open, desperate for snow, when all will turn quite visible, uncovered, unprotected, plain and simple, on the white of snow. I also like the wintry desert, when a crowd of thoughtful trees stand still beneath the blue of sky, and mentally again create an elaborate play. The summer, with its leaves, flowers, fluttering cast, and the green of grass. Мне повезло, и Танюще, когда услышала утром мои стихи, перевела их на английский. Пораженный таким обстоятельством. А последний раз она переводила мои стихи лет 20 назад. Я написал стихи по поводу перевода. Мне нравится на английский язык. Утром целую Танюще. Прочел стихи. Что только написал. Она вдруг похвалила, что бывает раз в десятилетие
А где-то через час я, мимо проходя, видал, как чертит на бумаге что-то из английских слов, но с маской, какой одевает на лицо шкодливо дети. Переведу лишь две строки, она сама себе сказала, но, наклонясь, как ученица у доски, ее рука, как птица юркая и суетливая, писала и писала. А дальше, словно блестки в занавеске, от утреннего света расходящихся небес, увидел прозрачные фигурки, летающие возле ее головы, у уха где-то, уменьшенных слегка, Шекспира и Блейка. Зачарованно глядящих из серых букв какой-то бурелом, траву бесцветную и серый лес. Они трясли руками молча и кивали, и пальцем повертел к виску поднявший Блейк. Шекспир сдавил лицо, чуть профиль не создав едва ли. Так восхищал их пишущий чего-то по-английски человек. Обычно ровно подбирают заготовки слов, и не шевелится тогда никак природа, а тут вдруг вздыбилось и завернулся, как кастрюльки плов, галактика и звезд в пол небосвода. Но, наконец, все сдвинувшись, слегка остановилось это. И засияло с броской новизной витраж таинственный, где нет цветов, травы и лета, где ожидания, предчувствия мерцали заколдованной горой. А Танища беззвучно рассмеялась. Захохотало все у ней в душе внутри. Искусство сдвинулось ни много и ни мало, чтоб то, что появилось, улеглось. Очаровательно. Ты только посмотри. Утренние стихи. Мне нравится. Взглянув в окошко, я подумал, мне нравится, когда природа уныло дремлет среди неприбранных пространств сутулых, небрежных стульев, полупрокинутых и полураскрытого комода, закрыв театр от утомившихся актеров или жадно бросившихся в дальние гастроли. Они летят сейчас над океанским вздыбленным простором, над городами сонными, припоминая молча свои реплики и роли. Оставшиеся ищут лежбище на зиму или порхают в лабиринте неуютном из ветвей, и снега ждут глаза свои разинув, когда все станет видно, неприкрыто, на белом снеге, беззащитно, без затей. Мне нравится и зимняя пустыня, когда задумчивой толпою дерева мечтательно стоят под небом синим и сочиняют мысленно затейливую пьесу снова лето, когда опять листва, цветы, порхающие персонажи и зеленая трава.